Мы в составе сводного отряда города Одессы находимся в городе Красный Лиман, где осуществляем охрану общественного порядка в данном городе, чтобы жителям жилось спокойно, спало спокойно, а также жителям всей страны. Вот и между этим появилось как бы выходной, и мы решили помочь центру реабилитации детей, так как у нас в Одессе тоже существует такая практика помогать таким детским домам и вышли с предложением помочь им, привезти им игрушки детские, вещи, продукты питания, чтобы они тоже знали, что милиция в этом городе есть, что есть другие города, которые готовы помогать, защищать их и защищать в целом нашу страну. Вот, вот и посетили их, поздравили, поиграли с ними в футбол, они нам порассказывали стихи, нам было приятно, им было приятно. Я надеюсь, что у них остались только хорошие воспоминания. Спасибо. В Центре социально-психологической реабилитации детей города Красный Лиман находятся дети со всех уголков Донецкой области, в том числе и города Донецка, Горловки, Углегорска, Дебальцево. Это дети, которые ощутили все тяготы войны. Нам помогает Киев, Днепропетровск, Запорожье – а теперь еще и Одесса. К нам приехал сводный отряд города Одессы. Приехали с подарками, игрушки, одежда, продукты питания. Мы очень благодарны за то, что помогают нашим детям вся Украина. Да, это же конфеты. Ты порвал? Чуть-чуть. А? Подожди, -чуть. продукты тоже? И нам хватит этих продуктов надолго. И к зиме мы будем подготовлены с вами. Вот я смотрю, там и шубки, он есть, и курточки, и теплые штанишки, и шапочки. Так что мы будем с вами в зиму, нам будет тепло. Значит, ну я слово предоставляю Вячеславу Александровичу. Он вам расскажет, чем значит, занимается. Ну, хочу сказать, откуда мы все. Уже откуда сказали, кто запомнил? Какой город? Какой город? Одесса. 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 А говорит, чем город? Одесса уже? Одесса. В в море. Вот, молодец. Какое море, морец. хлопцы? черная старшая говорят, Называется черная. Но не черная, но как бы синее, это все понятно. Это, так вот, сами мы все вот солдiers, сводный отряд, приехали к вам сюда, чтобы помогать местным местным органам, э, милиции, э, осуществлять охрану общественного порядка. Ну, вы видите, мы ездим, охраняем здесь в принципе дороги, мосты, железнодорожные, там объекты и так далее. То есть, как бы несем службу, чтобы и вам спалось хорошо вот здесь, чтобы всем людям здесь в городе было спокойно. Вот, они всегда чувствовали себя защищенными. В принципе, вот такие мы функции как бы, делаем. Мы, конечно же, узнали, у нас разработана такая программа в Одессе, что мы помогаем детским тоже приютам, центрам занятости, и реабилитации детей. Да. Поэтому мы решили вам тоже помочь сделать свой маленький вклад вот, и в ваш центр реабилитации, чтобы вы тоже о нас как говорится, помнили, знали, что Одесса всегда в любом она не находилась в городе, готова помогать детям. Вот. И в связи с этим мы знаем, что вы еще любите что-то делать, фотографироваться. Да? Любите фотографироваться. <связывая> вот. И поэтому мы вот вам тоже подарим, чтобы он был у вас. Смотрите, так, теперь вы. на празднике, на день святого Миколая у нас есть фотоаппарат. Вы, наверное, ребята знаете, что нам помогает и Киев, знаете, что вот этот зал сделал Киев, что нам прислали группы из Запорожья, что нам помогает Днепропетровск, а теперь присоединилась еще и Одесса. Я вам хочу сказать, что Украина едина, и в едности наша сила. Все мы украинцы, и разом мы победим, и все у нас будет хорошо. Ану. Шукаю укриття, спасибі вам за спокій вдома. Просто спасибі за життя. Для нас немає тут загрози. Тут тиша мир, а там війна, і біль, і страх, і сум, і сльози, смерть, скалічене життя лише три години відділяють вас від родини і сім'ї, що щиро люблять і чекають вас, своїх синів, батьків, дідів. Я бі сама пішла служити, шкода, що не беру. Я в вікому свято заплаки вічного неба, за ниву твою золоту. Україна, молюся за славу, за твою непокору столі століть, за твою цю твою золота громад, що погродок та поля стоїть. Це треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.

Пять его никакого лет шесть, я буду в школу, а у меня тоже достается купить куда дастин, карандаши, альбом, книжки, рюкзак. Ты знаешь, чем милиция занимается? Что милиция делает? Кепку не потеряешь. Милиция ищет преступника. Преступника? старше. Да, старший. Nee, нет, малыши нет. Это старше пойдут. Возле машины с Спасибо. Сегодня была на что у нас вершина? Я Алина. Давайте, давайте. Алина. Алина. я не Алина. Алина. За Украину и за... Типа, военным домом и лихим террористам чипать в нашем небе чужого рва. Все будет хорошо, не переживайте, мы вас защитим, защитим свои семьи. Улыбаемся, сделали. Это нам. Ну подожди, ну подожди. Ну мы разберемся, кому что. У вас а снимают. <реклама> <реклама> <у вас. реклама> <реклама>

Да, ты мы шли. Что <здесь? соцкий> <соцкий> <соцкий> ты такое? Умеешь, Таш. Вот, туда еще одна есть. Бери еще одну. <соцкий> вы в полицию хотите пойти работать? <соцкий> да. Готовы уже? Да, <соцкий> да. А что вы там будете делать? Чем занимается полиция, вы знаете? Вы а, посмотрите сюда на меня. Чем занимается полиция? Ну, это, как и все такое. А что еще все такое? Ну еще. А вы откуда, с какого города? Я с головки Я вся Тёмошка. нравится здесь Краснолимон? Да. Да. С каких городов? С Артемовска. Вы все с Артемовска, да? Да. Пойдете в полицию работать? Да. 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 Конечно. А что вам Очень. нравится в полиции? А? Что вам нравится, говорю, в работе полиции? Ну, не знаю. Нам нравится, как-то когда... Да! А форма нравится? Конечно. Да. Хотите формы, хотите красивые? Да. Да. В общем, все вы готовы идти, да? Да. да. Мы все готовы. Да. Полиция! машину Хорошо? Ага. Ну давайте как-то. Ну что? Да. Ну,